Гладких Анна, 12 лет, город Курчатов, Курская область. На конкурс дети читают стихи. Заметался пожар голубой. Сергей Есенин. Заметался пожар голубой, позабылись родимые дали. В первый раз я запел про любовь, в первый раз отрекаюсь скандалить. Был я весь, как запущенный сад, был на женщин изделий падкий. Разонравилось пить и плясать, и терять свою жизнь без оглядки. Мне бы только смотреть на тебя, видеть глаз златокарий омут, и чтоб прошлое, не любя, ты уйти не смогла к другому. Поступ нежный и легкий стан, если б знала б ты сердцем упорным, как умеет любить хулиган, как умеет он быть покорным. Я б навеки б забыл кабаки, и стихи бы писать забросил, только б тонко касаться руки и волос твоих цветом осень. Я б навеки пошел за тобой, хоть свои, хоть чужие дали. В первый раз я запел про любовь, в первый раз отрекаюсь скандалить.